Этот автомобиль в новом исполнении стал, если не сенсацией автомира, то уж наверняка самой ожидаемой новинкой. Всем хотелось узнать, что нового приготовили специалисты из Вольсбурга и что изменилось в, казалось, таком идеальном автомобиле. В отличие от его предшественников, у новопроизведенного Passat CC общий стиль автомобиля выверен в соответствии с новой дизайнерской философией марки. Изменились передние и задние части кузова и породы. Более того, автомобиль стал длиннее, что создает очень динамичный облик. Помимо обширного перечня стандартного оснащения, обновленный Volkswagen Passat CC дополнен такими эксклюзивными системами, как биксеноновые фары, статические фонари освещения поворотов и светодиодные задние блоки фонарей. Разработчики Volkswagen позаботились не только о безопасности владельца автомобиля, но и о его уюте, поэтому включили в стандартную комплектацию систему распознавания усталости водителя, аудиосистему RCD510 с цветным дисплеем и сенсорным управлением, а также накладки из нержавеющей стали на дверные пороги и безопасные подголовники с дополнительной продольной регулировкой. Но все-таки давайте испытаем в действии эту новинку. На роль водителя нам нужен успешный молодой человек, ведущий активный образ жизни, любящий путешествовать. И встретили мы такого практически возле трапа самолета. И сразу, как говорится, с корабля на бал. Во-первых, сразу визуальное ощущение было очень приятное. Очень симпатичный, красивый автомобиль. Больше похож ближе к представительскому классу, хотя по сути таковым не является, но похож, допустим, на Volkswagen Phaeton. То есть и с виду, и внутри, как я вижу, он вполне, его можно назвать автомобилем, приближенным к представительскому классу. Габариты очень понравились. Я люблю, во-первых, просторные машины внутри, мне очень комфортно сидеть. И люблю машины габаритные, поэтому эта машина мне симпатичная была с первого взгляда управляемость супер руль крутится так как будто его вообще нет это очень нравится сразу бросается в глаза безусловно облик внутренний все красиво красочно очень удобный широкий дисплей парприз яркий и очень я сказал бы стильный главное в этом автомобиле что он очень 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 универсален в нем можно поехать и на деловую встречу, и в ресторан вечером. Опять же, на встречу очень для этого случая он подойдет. Ну и тем более, если нужно решать свои дела по городу, такие как тренировки или, опять же, вопросы по работе, эта машина очень идеально для этого подойдет, потому что она компактная, снаружи, просторная внутри, при этом очень резвая. То, что надо для города. Но самая главная особенность этой машины для меня лично, это ее ходовые качества. Как она быстро ускоряется и легко, легко очень ей управлять. Надавить очень хочется. Я вообще не люблю медленно ездить. Даже здесь я говорю не, не столько о скорости, сколько о движении, о скорости потока. Я люблю маневрировать, как бы выбирать свой маршрут. Для этого приходится обгонять часто. И поэтому такая машина, как вот этот Volkswagen, идеально мне подходит, потому что она мгновенно ускоряется, взрывается и на ней легко совершать маневры. Очень удобные сиденья, комфортная боковая поддержка, подголовники. Про безопасность тоже одни плюсы. Очень мягкий ремень, подвижный. При этом здесь свыше шести подушек безопасности, если я не ошибаюсь. Защищен со всех сторон. По безопасности и по комфорту вообще нет никаких претензий. Одни плюсы. Если бы я покупал автомобиль, я выбирал бы максимум из двух-трех марок и точно бы точно бы Volkswagen входил в них, именно эту машину я бы рассматривал при покупке. И вполне возможно, что я остановил бы на ней свой выбор, потому что соотношение качества, если можно так сказать, про автомобиль, его характеристик, его внешнего облика и всего прочего, и цена его очень, очень гармонирует, и он по этим показателям выиграет у своих Конкурентов. Всем тем людям, которые сейчас э, обеспокоены выбором машины, находятся в поиске, я бы очень рекомендовал попробовать посидеть за рулем автомобиля Volkswagen Passat CC. Я уверен, вы остановите свой выбор на этом автомобиле, потому что у него очень много плюсов, и сколько я за рулем нахожусь уже около часа, ни одного минуса. Поэтому рекомендую всем пробуйте, стремитесь. К этой машине. И я уверен, что она вам очень понравится. В конце концов, запишитесь на тест-драйв. Получите колоссальное удовольствие. Самая удобная и очень стильная гидровка для активного отдыха и занятий спорта. Боска. Одежда победителей. Партнер программы официальный дилер Volkswagen в Краснодаре компания Гидонавто.